Здравствуйте, друзья! Ярила – славянский бог солнца. Солнце ясное знает и ведает, что на сердце у человека, что прячется в тени ветвистых деревьев. Ничто не скроется от ясноокого, ни грешные, ни благие, отогреет лучами своими от стужи зимней покалеченного и от тоски сердечной страдающего. Ярила солнце любовь свою каждый божий день на землю проливает, золотом волос своих и лазурью глаз своих. Ярила бог по весне из кольца холодных рук темной мары выходит и на землю спускается, чтобы льды и снега растопить, ручьями их погнать по земле, заспанной, и жизни семя даровать ее глубинам. Оживает с шагами Ярила и племя людское. Краснодевицы красотой наливаются, точно яблоки в садах божественных, и мужи молодые загораются от красоты той диким пламенем и яростью покровителя своего. И если Ярила солнце улыбнется, то быть свадьбам и пирам без конца, ибо он и есть жизнь и сила, и расцветание, и буйность молодая. Сын вечного Велеса, словно ветер весенний, буйный и веселый. Сила его в тепле и свете, что днем на землю солнце лучами своими посылает. И любовью дышит Ярила бог, от любви его колосятся золотом поля, реки журчат в раздолье, девы томно улыбаются. Глаза под тенью ресниц пряча, парни в плечах шире и крепче становятся. Сын Додолы, отвергнутый ликом своим, прекрасен. В глазах его беспечность весеннего неба, и в волосах его лучи солнца плетут паутину. На коне своем белом по небесам скачет Ярила и освещает землю. На голове его словно венец, венок из маков алых, как сама кровь и улыбка, Ярила солнце как жемчуг ослепляет белизной своей. Где пройдет светлый бог, там нынче быть хорошему урожаю и счастью людскому. Не любит Ярила бог неверных и лживых, ибо свет не должен тьмой пятнаться. Лишь чистые помыслы и сердце полное добра – вот благодать для светлейшего. Любить будет таких Ярила солнце и пошлет им благодать свою. Тяжелеть будут колосья в полях людей-любимцев ясноокого. Смех слышен будет в стенах домов их, и дети здоровые родятся, сильные и нравом веселые у таких. Потому как Ярила – защитник добрых и веселых, жизнь от него через свет дается миру людскому. Потому и величали его светилом великим, и любили, и молились на него. За советом приходили к ясноокому, ибо он ведал чувствами людскими, что разум побеждали. Но то была не похоть слепая и ничтожная, но любовь, что загоралась меж сердец людских. И просили влюбленные помощи у Ярила солнца и покровительства, чтобы никто разлучить не смог и отнять половину свою обретенную. Сам Ярила, однако, тоже любил безумно всех женщин, как на земле, так и на небесных просторах. Велико сердце его и любовь его для всех. Влюблялись в него богини и забывали про свою гордость и удел. В чувствах клялись прекрасному Ярила. Такой была и Леля, зарей рожденная и прекрасная. И любил ее Ярила, как прамать богов Ладу и холодную Мару, ибо любовь его была слишком велика для одной. Лучами своими Ярила словно стрелами стрелял. Попадали они в землю, и росла там трава сочная и буйная, а попадали в сердце людское, так и вовсе влюблялись те беспамятно. Но однажды ветер, позванный на помощь отцом Велесом, солнечную стрелу вернул Ярила, и постигла любовь великое сердце Бога. Прекрасную Таю увидел он и запамятовал про все, ибо краше весны любой была дева та. Забыл про всех дев красных Ярила солнце, и страсть, словно пламя, разгорелась в нем. Возжелал он одну ее, Таю, дочь Святогора и Пленки, и взял ее в жены перед родом людским и божественным, ибо отныне верен остается лишь ей веселый и озорной Ярила бог. Веровали древние славяне в солнце, да только величали по-разному. Кто-то на имя Ярила молился, кто-то в темноте ночной молил о рассвете Яровита, кто-то солнце Яромиром называл, ибо миру свет яркий тот даровал. Имен было много и разных, но верили славяне все ж в одного и того же бога – солнце, что теплом своим зимней стужи прогонял и светом наполнял мир и сердца человеческие. Имя Ярила словно говорит о чем-то яростном, ярком, неудержимом и сильном,
И таким был бог Ярила, бог молодости и силы юношеской, бог чувств и плоти, любви предающейся, бог плодородия и урожая, бог света и тепла. Много имен у него и много суждений о том, откуда имена эти пошли. Корень имени бога Яр означает весенний и плодородный. Отсюда слова ярый, сердитый, страстный. Ярица – весна, ярый хлеб – свежий душистый хлеб. Отсюда и возникло поверье, что Ярила – это бог, приходящий на землю весной, ступающий и приносящий урожай и любовь. Ярила поклонялись и другие народы. Балтийские славяне поклонялись божеству, которого называли Яровитом, а иначе Геровитом. У этого бога были символы – золотой шлем и большой круглый щит из золота. Они словно олицетворяли двоякость солнца, его тепло и свет, что дарили жизнь, и его ярость и пекло, что могли испепелить врагов. Потому у балтийцев Яровит был не только богом солнца и весенней поры, но и богом войны. У сербских и хорватских племен такого бога называли Лера. У Ярила, как и у бога солнца, были солярные знаки и символы. Один из них – это солнечный крест. Его обычно носили жрецы, дружинники князей и ратники. Солнечный крест использовался как нательный оберег. Он олицетворял всю духовную мощь и чистоту Ярила. Следующим символом этого бога был Посолонь. Он служил олицетворением заходящего и засыпающего светила Ярила. Так знаменовался конец дня, когда труд на благо прославления рода своего заканчивался, и наступали сумерки. Но сия тьма была блаженна для трудящихся, так как была праведна за труды дневные и служила покоем. Инглия – это боготворящий огонь, из которого рождались и боги, и миры. Это победа света праведного над лживой тьмой. Инглия горит в Ярила вечным костром, который проливается на землю. Сваор, солнцеврат, был символом движения. Ярила бог на коне своем двигался по небосклону от самой зари и до самого заката. Так и Сваор, солнцеврат, олицетворял движение человеческой души от тьмы к свету, от сомнений к чистоте помыслов своих. Восхождение Ярила солнца на заре олицетворялось Калавратом. Это был символ победы жизни над смертью. Калаврат был знаком плодородия, что Ярила бог давал земле сырой. Это был знак наполнения Божьей благодатью и благословлением, чистотой и светом, объединяющий мудрость рода всего и дарующий достаток. Благодарю всех, кто подписался на мой канал и смотрит мои видео. Ссылка на статью в описании. Поделитесь моим видео в соцсетях с родными, друзьями и знакомыми. Люди имеют право знать все точки зрения. Всем спасибо за внимание, буду рад вас видеть на своем канале снова.